Всем привет! Немножечко хочу рассказать про вот это чудо-устройство. Ни в коем случае не реклама, не подумайте. Особо нечего рекламировать. Так, в принципе, прибор рабочий. Работает, все классно, заряжает. Вот параметры ветра сегодня у нас толком нету, не включают его еще пока. В районе 2 метров в секунду. Ну, что-то наливает. Ладно, пойдем дальше. Включаем. Вот это вот интересные показатели. Энергия всего 49 киловатт. Круто. Это устройство не там запятую ставит. 4,9 киловатт. Это, в принципе, заметил сразу, потому что на второй строчке показывает, например, там сколько там было, ну пусть будет 4,9, а внизу сразу показывает 49. Ну, бред полнейший. Ладно. Теперь о том, что почему бахает светляком. Но у меня еще не бахнул, слава богу, пока работает. В принципе, я подозреваю, что может произойти. У меня защита уже кое-какая есть. Вот на вот этом месте стояла вот эта коробочка, счетчик. Кончился благополучно. Как только я установил контроллер Фотон, он начал работать. Вот этот китайский прибор начал мне показывать показания, там, шкалил там под сотку ампер, 4-5 киловатт, там все круто. При ветре 5-7 метров в секунду. Я сразу понял, что не в киловаттах дело, а в приборе. Он накрылся, я его пытался чинить, по схеме видно, что его убило высоковольтное. Напряжение ветряка не поднималось выше 80 вольт. Ну, под 90, там 80 с копейками поднимало. Он при 100 должен работать. Причем видел, он работал при 100 вольтах. Так, и теперь к этим. Он работает, он щелкает. Все, наверное, уже у кого есть и у кого нету, слышали, что он клацает. Ну, сейчас ток слабый, он при сильном токе, при довольно высоких токах он щелкает. Дроссель щелкает. Тем самым он лупасит по входу. Он постоянно вход то напрягает, то отпускает. А так как генератор у нас, ветряк, это индуктивность, то ее резко отпускать никак нельзя. От всего вот резкие отпускания убили вот эту вот штуку. Он не успевал показывать, сколько там были всплески, но благополучно помер. И вот теперь не знаю, ставить новый. Сначала надо с защитой разобраться. Ладно, фигня все это. Можно поставить емкости. Вот, например, висит. Но тогда фотон не засыпает. На самом входе нужно поставить диод в него. Но это все мелочи, это конструкция, это все решаемо. Так, и еще. В принципе, кроме как непонятных двух кнопок F1 и F2, хотелось бы, конечно, узнать, что это за кнопки. История умалчивает. И Google тоже с Яндексом. По крайней мере, мне не удалось найти. Еще раз говорю, фирма могла бы и позаботиться положить инструкцию в каждую упаковку к прибору, к своему, который вскрыть не получается просто так. Ладно, пока работает, не будем его трогать. Что там у нас? 20 ватт даже есть. Круто, можно мобильник зарядить. Ладно, едем дальше. Так, тут у нас стоит вольтметр по постоянке. Вот там что-то есть, и дергается стрелка. Это фотончик нюхает постоянно. Холостое напряжение.
Так, что тут у нас? Токи минимальные. Потому что ветер, нижняя шкала. Да, ну бывает и такое. И ток упал, еле крутится. Что я здесь сделал? Фотон дает раскрутиться ветряку. Открываем. Лезем в это ужас коробочку. И чтобы греть помещение, установил вот такую штуку. Многим, наверное, знакомо. Контроллер заряда. Справа колодочка питания подключена. И контрольное напряжение здесь воткнул. И отрегулирован, включается у меня на 55 вольтах. И 45 отключается. При меньших напряжениях тены не включает. Иначе просто тены не дают разогнаться, выйти на режим. А когда 55 вольт, ветряк выходит на режим, его уже остановить тенами моими уже практически нереально. Ветер подстихает. Напряжение падает, он опять отключается. Очень оптимально все работает. Вот они, 3 фазы. Да. Так, ну и по причине того, что сейчас толком-то ветра нет, температуру тенов показать не могу. Когда дуло, было немного не до съемок. Были свои дела другие. Вот эти вот 6 карандашей, это, по-моему, 200 ваттки тены. Вот 6 штук в параллель все включены. Они догревались до 150 градусов. Было так ощутимо. Теплом веяло от них. Плюс вот этот киловаттничек включаю. Тоже. Ну, когда штормит, я включаю лампочки Ильича. Раз киловатт. 2 киловатт. Ну, киловатт это на 220. А на 100 вольт там немножко меньше. Но все равно здесь амперметр уходит вверх. По самой не балуйся. Вот в принципе при отсутствии ветра до 5 метров в секунду мне хватает на диодное освещение гаража. Поэтому 5-метровый ветряк, да, хватает для освещения диодами. 22 ватта. Это при ветре, который уже ничего не вырабатывает. Еще, вернее, ничего не вырабатывает. Ну, на этом, наверное, все. Все, что я хотел сказать, рассказать. Я доволен своим ветрячком, своим флюгером. Аккумуляторы заряжены. А теперь всем, кому хочется позлорадничать. Но сегодня солнце. 9 ампер. Всем пока.